Сьогодні наша перша сімейна подорож, такий тест-драйв з карапузиком. Да? і за цими хлопцями. Вань, <ріголовіка> Що таке? Що? <Шо>? Тобі дуже подарок <ріголовіка> подають. Який? Що там? Ось а, -а, а, ва! <ріголовіка> <сила. ріголові> Валь, як настрій? <ріголові> Переживаєш? Бо я переживаю <ріголові> трошки. І я теж просто переживаю. Сильно. сильно, І я сильно переживаю. Це наш буде перший е, переліт. Один рік, майже 9 років. Е, ладно, промовчимо. 25? 25, баба ягодка сядь. Ти Збираємося. Як настрій? Поганий. Поганий. Він не за руль не хоче сидіти в самоліті. Да? Не на того вчився, щоб за руль сідати. Короче, у нас такой тест, тест вариант, да, на один день. Побачить Гданьск за один день всей семьей. Это нет. Вот эту. Вау. Wow. 对不 <laughs> <laughs> Включай это свет. Это домофон, сынуль. А, домофон. Ты ключи забрал? Да. Это же гениально. Ваня, рассказывай, что у нас есть? Я сам даже не знаю. Давай, давайте. Илюша, Илюша, покажи, что там нас. Ага. Я сейчас хочу. Так, подожди. О, я не могу А ну, сынок, дай пока. Душ. Привет. Базоны. Покажи нашу хату. Расскажи. Що? У нас є стол по средній <рі> Ми в центрі старого міста. Ось такі будиночки з вікна видно. Окна є Ми на другому етаже. Угу. Так. Всі розкладаються, так? Да. Стоп, кажи. Диви, яка прикольна. Чуєш? Кофемашина і чайничок чайничек так? да? Цвіт гарний. Фух. Вау, і тут з подсветкой. Стакани, бокали І дві комфорки. Що тут є? Ножи. А, так тут є, типа таке все необходимо, да? Ну, чай кофе еще не нашла. Я мою на вазе кастрюли и всякая такая движуха, холодильник рабочий. Mm -hmm. Посудомоечная машинка. Тут нам оставили, чтобы поубирали за собой. <laughs> ну да. Телефон на зарядку. у нас там запас на три года туалетной бумаги. Так yeah? что хватит на жизнь. Он даже игрушки, бач, можно достать, Зай. А где Илюша? Ух ты! Они уже Игры да? Они а а а уже приехали. Прилетели. Ось до цієї тітки приїхали, до цієї. Жіночка нас прийняла. Ми заселились, закинули речі і зараз йдемо на пошуки якогось магазину, чи, як в Польщі кажуть, склепу. Якось бідрянки або лідла, тому що всі голодні. Зараз, зараз будемо шукати. Поліс, Ілюша. Ось так. З голодовки. Купили піци. Але, коротше, ми не звернули уваги, що тут немає духовки і мікроволновки немає. І тому, коротше, будемо смажити її. Папа повар зробить. кто тут такой модный кабаносик и кушает, а? Ням-ням-ням. Пульт. Давай. Чик-чик. Спать. Чик-чик. А ну, типа, выключись, если вот так вот. Ты сделал романтик. Да. Mm -hmm. Сейчас пицца на сковородке до, парится, разморозится и будем да, Покажу себя хоть в тему О, у зеркале. <laughs> Я здесь тоже был. Она ну, бутерброд из голодовки. Еще пюрешечку вот дитячу можешь попробовать. Ну, ями, ями. <laughs> Ранковая кава. Там 18, поэтому показуємо каву. Будечки вже проснулись маленькі. А у нас ранковий ось такий вигляд з вікна. Гарно. Гарно? Місто Гданськ. Чи реально його взагалі побачити за один день? Я гадаю, ні. Але якщо б ми приїхали в 21-му році, ми б, мабуть, ходили по визначним місцям, по музеям, наприклад, по, до цього костьолу, так? Да, це костьол? От. Але, але зараз, після 22-го року, коли розумієш, що все місто було повністю відбудовано після війни, то зовсім-зовсім по іншому, ти на нього. Дивишся і сприймаєш всі ці будинки. Тобто кожний, кожний будинок він вже є як е, достопримічательність українською мовою, так і буде. Вже є визначені місцем. Кожна, кожна деталь. Реально дуже гарне місце. Ой, якісь машини. Зараз пройдемося, прогуляємося, покажемо вам також. А, я, до речі, бачила, янтар. що дуже багато з янтаря тут є е, прикрас різних. Що, ностальгія є? Що там? Янтарь. Ось двадцатка. Оце ти збирав, так? Воно полтинник. Бурштин. Весь з Залівського району. Оцей з Залівського району, по-любому. Да? Угу. І тут дуже багато різних ресторанів, Ой, закладів, дуже-дуже багато. І по цінам ми скажемо вам абсолютно адекватно. Нема. Ну, адекватно, це порівнювати Україну Польщу, Польшу, то не дешево. Тобто салат там 50 злотих. 500 500 гривень. Але якщо ми приїхали з Норвегії і переводити в крони, то скільки виходить 100 крон. 100 ну, тобто, адекватно. Ось. І зараз прогулюємося ось ось так. Дуже-дуже гарно.

вам Гданск, молодой человек? Очень холодная страна Ну Гданск это не страна Страна Польша А город Гданск Город Очень Холод... холодный город, да? В Норвегии теплее? В Норвегии теплее А все говорят, Норвегия холодная страна А все мы приехали в Польшу и замерзли Вот этому пацану очень нравится Очень нравится Гданск Замерзли да, <laughs> Ой, <Лиша. Привет>. <смех> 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 Человек прям из бейсбола пришел, болельщик. <смех> <смех> вот такая вот красотень. Жаль, что минус. Так вообще очень и очень красиво. Вот все. Чувак танцевал кадре нам. конечно, подытоживать еще рано. Увидели мы Гданска из-за погоды очень и очень мало. В принципе, это ничего. Побывали в старом городе, который достоин внимания, ради, ради которого стоит посетить вообще город Гданск. Давай пойдем посмотрим на холодильничек. Что-то купим на холодильник. Возьмем что-то? Давай. Спасибо. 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 Ты Сколько одна игра стоит? 5 злотых? Я устал, хочу напиться. Пора уже. сжигать вот такие вот радостные танцы кто-то играет просто неимоверных масштабов здесь на полу здесь под полом лежат Рицари У каждого свой фамильный герб. И вот если вот так вот посмотреть Это вот это все на полу Это Это захороненные рыцари 1300 и, и так далее годы Капец просто ходишь и Смотришь куда вступаешь Здесь огромное количество Рицарей еще тех времен. Огроменные витражные окна, просто невероятно огроменные. И вот одно центральное витражное окно, которое сохранило которое сохранилось в оригинале, я так понимаю. Оно разных цветов и очень красиво. Сейчас я покажу узоры. Все очень и очень колоритненько вот такой вот очень прикольно ну, я обычно такие места не посещаю но не могу не признать то что это место меня тоже впечатлило своей ст стариной все очень очень старые, аутентичные. Вот привязалось ко мне это слово. В общем, очень красиво. Всем, кто будет в Гданске, да вы, наверное, стороной это место и не пройдете, потому что невозможно не побывать. Это самый большой костел в городе Гданск. Не знаю, ну, больше костел я вообще не посещал. Да и здание такое. Потолки просто посмотри. Стою прям. Стою прям на могиле какого-то э, какого-то рыцаря. Тут фамильный герб. Это захоронение какого года. Э, 13. 13 век. 13 век. Какого-то там очень плохо видно, но 263. Не знаю, наверное, охот. Я не уверен. а это С8З. Ну, короче. И вот часы огромные. прикольно. Очень и очень прикольно. Пока я снимал это видео, потерял всех и остался здесь один. Вот такие вот часы. Никто нам не приносил коктейли, напитки. В принципе, мы сидели с тем, что мы купили. Не, на самом деле, ребят, Хилтон, конечно же, отличается своим эксклюзивным сервисом. Отличается от наших апартаментов. Отличается своим эксклюзивным сервисом. Потому что в принципе все было достойно, красиво и качество тех апартаментов, которые предоставляются да. здесь. деньги. взяли выгнали эти... дачи... из Ну, даже я обосрался, да? Нет, но больше двух раз нахрен не посылали. Один раз. Просто Моя это мы здесь живем, да? Ой, это вы здесь живете? 아, 너무 좋고 На якій ми жили, там одразу біля кав'ярні і двері в будинку, в якому ми мешкали. Yeah. А, дуже, до речі, смачна кава. Yeah. А ти чайочок п'єш? Да? Oh, oh, на, свій. Yeah. <laughs> Набережний. Тобі сподобалось? Хотів би довше залишитись чи ні, чи нормально один день? Один день нормально. Да? Я Все. Хочу чотири побольше. Хотів би и побольше, Ма! да? Ма! Ма! Папа, як конь везе на собі. Коляска, сумка, рюкзаки. Мама з кавою. А, що це тут таке гарне? У меня там Смачный какао, Вань. Что тут? Красиво. Почти все золотые тут сколько? Не знаю, вот этот браслетик очень хороший, мне нравится. Такие обычные все. Вот такие? А мне вот не нравится. Ну, С <связывая> шарманкой своей Аэропорт Китая А можно снимать? Mm. Зоя, <связывая> не дыхай на меня